Это программа «Донбасс Реали» в студии Алексей Мацука. Приветствую вас. Не так давно на сайте «Радио Свобода» появился новый раздел, который называется «Письма из оккупированного Донбасса». И в этом разделе публикуются текстовые сообщения от людей, которые остаются на сегодняшний день в тех городах, которые контролируются вооруженными сепаратистами, называющими себя ДНР, ЛНР и другими экзотическими названиями. Рубрику на сайте «Радио Свобода» ведет мой коллега Андрей Дегтяренко. И сегодня в студии здесь со мной, он рядом находится. Андрей, добрый день. Я тебя пригласил сегодня сюда, чтобы мы обсудили вот э, те сообщения, которые приходят от, от наших земляков из Донецкой, Луганской области, которые остались вынуждены на территории, э, как мы ее называем, здесь оккупированной. Насколько люди эти себя чувствуют внутри оккупации? Есть совершенно различные письма. Есть совершенно разные тексты, совершенно разные истории. Нам пишут как люди, которые настроены проукраински, и они рассказывают о том, как они и их знакомые подвергаются репрессиям, репрессиям за свои взгляды. Есть люди, которые пытаются приспосабливаться и рассказывают историю приспособления. Это вот обыватели, которые Стараются не лезть в политику, стараются не рассуждать о том, кто прав, кто виноват, они просто пытаются выжить. И пытаются в том числе и донести до нас людей, которые находятся на освобожденной территории, которые следят за ситуацией в Луганске, в Донецке, в других городах свою позицию, свои взгляды и так далее. Ну пытаться выжить в украинском таком националистическом дискурсе – эта попытка называется скорее приспособленческая. Часто э, люди осуждают наших земляков за такую позицию приспособленческую. Есть ли какая-то альтернатива? И что может быть стоит знать да, нашим согражданам, например, которые настроены достаточно радикально по отношению к нашим землякам, остающимся там? Что им стоит знать о жизни вот людей, которые остались на оккупированной территории, как проходит быт, судя из этих писем, которые мы читаем в редакции? Ну вот, По сути, на мой взгляд, одна из главных задач этого проекта, это э, показать не э, какую-то журналистскую позицию да, с, э, относительно того, что там происходит, а вот действительно взгляд обычных простых людей. Очень многие вещи всегда остаются за кадром. Очень многие вещи искажаются пропагандой как с российской стороны, так и к сожалению, с украинской. А здесь мы видим простой быт, да, вот, простое э, Простое объяснение того, что происходит там. И во многом мне кажется, что мы, благодаря этим голосам, которые звучат оттуда, частично задавленным, частично, причем задавленным как одной и другой стороной, мы сможем наладить в будущем определенный диалог. Этих людей нужно понять. Действительно, очень многие письма говорят о том, как люди выживали в самые страшные часы, как они сидели под бомбежками, как они спасали других людей, как они прятали украинские флаги в том числе, как они, возможно, даже выезжали и были вынуждены вернуться. Мы, давайте все-таки не забывать, да, что Украина страна очень разная. И, к сожалению, да, у нас есть обыватели, у нас есть люди, которые стараются закрыться в скорлупе собственного такого маленького обывательского мирка и не обращать внимания на все эти процессы, которые происходят, они как правило очень травматичны. И даже есть люди, которые были сепаратистами, а потом разочаровались. Мне все-таки кажется, что так или иначе нашу страну нужно собирать. И об Я этом про наш проект. Зрителям, которые смотрят нашу программу сейчас, хочу сообщить, что вы также можете писать свои письма на сайте radiosvoboda.org. Сейчас внизу вы видите электронную почту, которую читает Андрей. И можете сообщать свои наблюдения и свои ощущения от того, каково это жить при власти так называемой ДНР, ЛНР или казачьих каких-то организаций и так далее. А мы с Андреем попросили наших коллег по «Радио Свобода» Прочитати деякі письма, і от що і цього получилось. вийшлось. З шкільної програми вилучено предмет «Історія України. Предмет Я і Україна замінено на предмет Я і суспільство. З предмету правознавства вилучено всі закони України та Конституцію України. Одне слово, держави Україна і всього з нею пов'язаного у шкільних програмах так званого ДНР немає. Оскільки вони вважають, що такої країни, як Україна, нема. Щоб зрозуміти, що твориться в ДНРівських школах, наведу останній наказ так званого міністра, згідно з яким з метою виховання духу патріотизму і підняття бойового духу, школярів під дулами автоматів Калашникова змусять писати листи убивцям українських військових. Акція Листи на фронт триває. Денерівські директори шкіл, згідно з наказом, повинні провести роз'яснювальну роботу з учнями і надати листи у формі трикутників у так зване Міністерство освіти і науки ДНР. У листах, згідно з наказом міністра, повинні бути новорічні привітання і теплі слова до озброєних сепаратистів. Галина Мудра, математика Донецька. Я не міг повірити, що сепаратисти самі стріляють по Луганську, поки не побачив це на власні очі. <звук> Ніколи не забуду той літній вечір. Стріляли з сусіднього двору із літнього майданчика поряд із двома дитячими садками, в яких були розквартаровані казарми бойовиків. Я не відразу підійшов до вікна, але побачив як мінімум шість ракет, що пішли в далечінь. Напрямок польоту до будинку моїх батьків. І тоді мені стало страшно, дуже страшно. Я молився, господи, тільки не на них, не на моїх батьків. Хаюсь, мені було все одно, що можуть постраждати інші. Думав тільки про своїх рідних. Я всі так вічу, всі мат! Не було зв'язку, не було транспорту, не можна було відразу дізнатися, що стати з матір'ю. Я думаю, будь прокляты все це місто. будь прокляті все те, кто бегали на референдум, кто накликал все на меня и на моих близких. Николай Речинский, студент Луганск. В августе пошли слухи, что в Луганск идет гуманитарный конвой из России. Все мысли обывателей обратились в эту сторону. Мы забыли про войну, про бомбежки. Все мысли и разговоры теперь были только о будущей гуманитарной помощи. Наконец белые грузовики пришли в город. В очередях за гуманитаркой доходило чуть ли не до убийств. Водили порядок боевики с автоматами, и только благодаря этому все выжили. Что из себя представляет гуманитарка? Это два кило гречки, три банки тушенки, пол сахара и пачка чая. Слава тебе, господи, получили наконец. -то. Я получал гуманитарку два раза. И только потому, что мой сосед занимал очередь для меня и для себя. Очередь была более 700 человек. Я знаю это точно, потому что номера писали на руке. Соседу стало плохо на солнцепеке, и я его увел. Вот и все. Я понял, что энергетические затраты на получение гуманитарки не покрываются выданными калориями, и больше о ней не думал. Петр Иванов, психолог, Луганск. Нет такого человека среди жителей территорий, подконтрольных террористам ДНР и ЛНР, который не знал бы второго специфического значения слова яма. Здесь так называются тюремные и пытошные камеры, в которые боевики могут отправить абсолютно любого не понравившегося им человека. Что происходит с задержанным? Больше всего везет тем, кто попадает за мелкие проступки и в действиях которых не усматривается политика. Такие люди привлекаются к рытью окопов, обустройству блиндажей. Гораздо хуже, если вы укроп. В этом случае вас будут пытать и могут убить. От вас непременно под пытками будут требовать признаться в том, что вы имеете отношение к правому сектору. Наводчик или корректировщик артиллерийского огня, за это расстрел без разговоров. Огонь. С одной стороны, выдержать пытки практически невозможно. С другой стороны, признание означает верную смерть. Это страшно после вчерашнего. Так что мне было страшно, рассказывать повторно. Виктор Аланов, соцработник Донецк. Среди местных боевиков у те дни панував страх. Повідомляло, що Служба безпеки України дістала їх списки і тепер вибиває по одному. 8 грудня немало чуток ходило про те, що три колишніх командири банди «Бєса» знайдені мертвими, а ще двоє зникли безвісти. 9 грудня у Горлівці спалахнули протести. Люди вимагали, щоб бойовики покинули місто. У відповідь їх розігнали пострілами. Знайомий стверджує, що людей було дуже мало, але вийшли ті, хто від відчаю втратив страх. І перед тим був артилерійський обстріл. Загинуло шість мирних жителів, а ще троє отримали поранення. Врешті знайомий розповів і про інші факти: наприклад, про те, що у місті появились ростовські даїшники. Вони вже, мовляв, доять місцевих водіїв за вигадані порушення, схоже на вкид. Та знайомий твердить, що сам бачив. Правда, те, що вони ростовські йому розповіли на вулиці: вірити чи не вірити, вирішуйте самі. Надія Надєждіна, соціолог горлівка. Это программа програма Донбас Реалі. Сьогодні я со своїм колегою Андрієм Дегтяренко обсуждаем новий розділ на сайті Радіо Свобода. письма оккупированного Донбасса». Донбасу, і Андрій со мной рядом студии. Андрій. Какие в основном темы приходят от людей, о чем люди пишут, о чем они рассказывают, что сообщают, что выделяют в первую очередь в своей повестке дня, вот находясь, например, я не знаю, в Дебальцево, да, или, или в Янакиево, или где-то в таких городах? Можно разделить на несколько групп те письма, которые к нам приходят. Первое – это мироощущение людей, которые находятся в Донецке и в Луганске. Очень много осталось интеллигенции, в том числе и технической, и творческой, и научной, которая описывает со своих позиций то, что там происходит. Но одно из главных ценностей нашего раздела в том, что там пишут письма люди с территорий, таких как Иловайск, таких как Торез или Снежное, куда, как называется, вот не добивают информационные лучи, откуда нет совершенно никаких известий. И если наши читатели зайдут на раздел Радио Свобода, они смогут узнать, как живут люди на этих территориях. Это люди, которые живут, например, уже несколько месяцев в бомбоубежищах. Это люди, которые сами были свидетелями, например, событий в Торезе в тот день, когда сбили бук, и так далее. А что касается описания бытовых вопросов, вот что из быта чаще всего, о чем люди пишут? Это может быть какое состояние в магазинах или какое состояние медицинского обслуживания, доступности продуктов и так далее? Одно из важных открытий, которое я сам для себя как редактор этой рубрики сделал, это о том, что многие жители Донецка, Луганска и других городов пишут, что они оказались совершенно не готовы, и совершенно их представление о том, как выжить в блокаде, в закрытых городах, без средств связи, без средств питания и так далее, их представления оказались совершенно не подходящими к условиям войны. Например, очень многие люди запасались крупами. Но в больших городах первым делом, например, в Луганске отсутствовала вода. И эту крупу было невозможно никак съесть. Или запасались, забивали холодильники мясом сырым в морозилке. Естественно, в, от, в условиях отсутствия электричества, отсутствия света, это содержимое потом отправилось на свалку. Мы, получается, получаем эти письма, да, мы их читаем, мы даем возможность всем высказаться, кто хочет. И как часто идеологические противники присылают, да, может быть, кто-то проукраинский, кто-то... Про сепаратистки настроены насколько они могут использовать сайт Радио Свобода для создания, вот такой как? Площадки для дискуссии, насколько это реально сегодня. Я думаю, это абсолютно реально. Более того, я даже на своей страничке в Фейсбуке обратился к людям, которые критикуют нас за наши письма, которые пишут едкие комментарии о том, что, мол, все совсем не так, вы не, не даете слова другой стороне. Я говорю, пишите письма, пожалуйста, напишите об этом. Как правило, не хотят, потому что все еще идет противостояние очень жесткое. Но недавно и я могу уже сейчас проанонсировать, что в январе у нас выйдет первое письмо. По крайней мере, потенциальный автор со мной связался и сказал Письмо, что просто просто протестки настроенных да. и он готов отразить свою позицию и я думаю и надеюсь что это приведет к началу большой и интересной дискуссии диалога да который может быть в, в, уберет все-таки ружья из рук людей да они возьмут клавиатуры и начнут хотя бы так да, друг с другом конечно в разговаривать, итоге и мы, стрелять мы, друг все, друга. мы все надеемся что и Донецк, и Луганск вольются назад в украину и Пусть со временем, пусть шрамы останутся, но все-таки эта рана будет, будет То есть это такой, со стороны э, нашей стороны письмо в Донецк-Луганск да, получилось? Да, да, вот да сейчас, посылку, сейчас мы да. пытаемся сделать обращение с помощью передачи «Донбасс. Реале Хорошо, Андрей, спасибо за дискуссию, за презентацию этой рубрики на сайте «Радио Свобода». Я хочу также напомнить, что все зрители программы «Донбасс. Реалии, кто смотрит нас на оккупированной территории, могут присоединиться к нашему новому разделу «Письма из оккупированного Донбасса». И ни одно письмо не останется без ответа. E-mail сейчас виден на экране. Также напомнить, что программа «Донбасс. Реалии» выходит два раза в неделю в эфире телеканала «Донбасс». И на сайте радиосвобода.орг доступны все выпуски в архивном варианте. Но лучший способ подписаться на наши социальные сети. Там быстро и оперативно можно узнавать новости без цензуры, честные и объективные. На этом все. До свидания.